Так, всем здорово. Мои вторые покатушки будут, скорее всего. Мазуир на колесах. Легко зашел. Тут яблочки. Ребята, вот так вот начинаются покатушки, блядь. Видите, наверное, мои мокасины, блядь. Какой, блядь. Ладно, похуй. Потом буду ставить кадровые чистки.
сейчас выйду на место, где можно нормально. Такая хорошая погодка. И что мне мешает? Колесо, видите, грязное, блядь. Куски дерьма. От него отскакивать. С двигателем у меня все заебись. Камера у меня стоит на месте. Все заебись, да. Немножко она... Блядь, крепеж пиздой накрылся. Мне, блядь, воняет навозом, блядь. Я в говно наехал, что ли, блядь. Или вступил в говно, хуй его знает. Сейчас посмотрим, блядь. А то я сейчас тут встану, блядь, и все. Как бы я еще молодой. Стартер, блядь, заеб. Ну, блядь, ну не кипит двигатель. У меня ничего не вытекло вроде за ночь. Хуй его знает, что там. Блядь. Так. Каково здесь? А здесь камеры не стоят. Я особо не навредил. Нет, ага. Можно тут этим максимальной скорости.
Сука, скрипит, да ебаный ты в рот. Ну не колесо же, блядь, у меня скрипит. Что-то в движке, блядь, ну похуй. Нормально, я, короче, не разгонюсь на этой, блядь, пизде. Сука, аккумулятор, ёбаный, блядь. Блять, мне кажется, это не коробка. Не должна она быть. Кочках. Аккуратно надо ездить по этим местам. У меня просто не эндуро, поэтому я не могу здесь садиться и хуярить. Да? Потому что я разъебусь. Как бы это из рук не выпускало. О, блядь. Ну едет, на дороге едет, а как? Кто-то все-таки какой-то дурачок не слил.
я сразу вроде сюда заезжаю, там объяснить,
Ох ты. Опа. Короче, сюда купаться пойду. Сейчас не сезон. Будет сезон, но холодно. Даже как они сделали отмену зачет. Кто сделал зачет? Ну они умеют свое варенье.
Взял, заглох посередине дороги. Блять, ну... Я не хочу, ребят. Блять, сейчас не время. Ну, в деревне хорошее место, хорошая атмосфера. Дорог, которые не проедет Альфа. Конечно, есть. Но если Альфа немножко потренировать крыло, чтобы она желательно охлаждение.